Здравствуйте, с вами Ирина Воловик. Что делать, если замучил кашель и упал иммунитет? Делаю средства от кашля и одновременно для поднятия иммунитета. Это корни хрена. Спасибо моей мамочке, она не только накопала мне хрена, но и почистила его. Мне будет нужен сок от этого хрена. Для добычи сока я использую мясорубку. Миску застилаю 3 слоями марли, сверху закрываю пленкой пищевой. Так как хрен он товарищ злой, и его пары попадают в нос, в глаза, глаза слезятся, чихаешь. Короче, с таким способом немножко предохраняем себя. Я пропускаю через мясорубку эти кусочки корня хрена. Прокрутила хрен, и нужно его быстро отжать. Я добыла сок хрена, переливаю его в баночку, в которой будет храниться. Смотрю, сколько по объему получилось, и примерно столько же по объему добавить меда нужно. Мед загустел, но ничего страшного, его не нужно разогревать. От этого он теряет свои лечебные качества, свойства. Осталось размешать, чтобы получилась однородная жидкость. И лекарство готово. Выглядит оно вот таким вот образом. Банку накрыть крышкой и хранить в холодильнике не более 1 недели. То есть много делать сразу не нужно, потому что через неделю уже его свойства не лечебные. Принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день после еды. И, внимание, нельзя принимать данное средство тем, у кого непереносимость какого-либо из компонентов, то есть меда или хрена. Беременным и кормящим женщинам, детям, при острых заболеваниях почек, печени, желудка и кишечника. Всем остальным можно, но начинать нужно осторожно, с небольшого количества, буквально пол чайной ложечки, прислушаться к себе, нет ли каких-то неприятных ощущений, тогда можно увеличивать дозу. И будьте здоровы, всего вам самого доброго!